короче, пацаны говорят, они ее завели в Челябинске. Масло поменяли, завели, чуть-чуть буквально проехали, появился стук. Они испугались. Ну, красное, что масло загорелось. Рисковать, короче, сейчас не стали. Всем привет! Короче, с предисловия. В одном из своих видео я уже говорил, что мы занимаемся арендой автомобилей. Вот, у нас была одна машина Лада Гранта, ну она и есть. Вот, и мой, так скажем, бизнес-партнер, вот, он решил взять еще одну машину, выбирал долго. В общем, хотел взять что-то подешевле и посвежее. Вот, и нашел он Ладу X-Ray. Вот, поехали, мы ее купили буквально вот в начале октября за 450 тысяч, по-моему, 2017 года. X-Ray на роботе. Вот, ну, в общем, сдал он его в аренду тут нашим знакомым ребятам. Ребята взяли на неделю, ездили. Звонят ему, говорят, что вот мы много ездим, поедем в Челябинск, давай мы тебе масло сами в двигателе поменяем. Ну, как бы это будет в счет платы арендной, так скажем. Вот, он согласился, в общем, они поменяли масло. И буквально вот позавчера ночью привезли машину на эвакуаторе, сказали, стукнул двигатель, ну, застучал двигатель. Они завели, двигатель реально стучал, но, как говорит хозяин машины, такое ощущение было, как будто машины, ну, в двигателе масла нет, поэтому так стучит. Вот, посмотрели, ну, вроде масло есть. Сейчас загнали в сервис. Вот, ну, посмотрим, разберу двигатель, скорее всего, посмотрим, что там с ним случилось. И сколько будет стоить ремонт. 70 тысяч километров пробег. Оно новое? Да. Но оно, понял, все равно белое. Снова мастер Дмитрий здесь. Да хватит снимать уже, блин. Всю снимаем. Бонда. Человек, всю. Подожди. Что, будешь заводить? Давай. Ну ладно. Сейчас видите, значит, насос не работает. Насос, значит, надо смотреть, давление мерить. А он дорогой, может поменяем его нахуй, все. Надо давление померить сначала. Чай отключает. Что он не работает тогда, если он не работает? Ну вот, короче, такое ощущение, понял, короче, пацаны говорят, они ее завели в Челябинске. Масло поменяли, завели, чуть-чуть буквально проехали, появился стук. Они испугались, понял, не знаю, что им за долбоеб там посоветовал, они залили масло 5В30, они говорят, из-за масла. Они поменяли на 5В40, нихуя не поменялось. Это все в Ёбань. И стук был, понял, и такой стук, как будто двигатель без масла работает. И он говорит, сразу загорелась эта хуйня. Стучат гидрики. Они испугались и на эвакуаторе, блядь, ее из Челябинска притащили. Я говорю, нахуя? Там бы ее починили за эти же деньги. В центре еще раз масло поменяли. Чувак, который привез тачку, сколько тебе обошлось еще раз? 10 тысяч. Серьезно? Да, 10 тысяч. 10 тысяч? 10 тысяч? Это мы еще договаривались. Договорились, чтобы сделали 50%. Понял, можешь прорекламировать, ребят? Да, не. Все, понял. Это ты, короче, видос, да, снимаешь? Да. Сейчас мы вставим вставку. Короче, вот Мага. В мобиле центре еще раз масло поменяли. Потому что нам не понравилось на кастрюле, как он ехал. Вот. И загорелся, ну, красное, что масло загорелось. Рисковать, короче, сейчас не стали. Эвакуатор заказали. На эвакуаторе отвезем сейчас машину. Пиздец. Короче, на это. Надо это. Что я? Нет. А вот это что за Какой X-Ray на роботе. типа температурного, да, такого? Датчик температуры.
закоксовало, наверное, пиздец. А сейчас помыло чуть-чуть. Что-то есть, бля. Да, насос умер, знаешь, из-за чего? Из-за уровня масла проема. Да грязь, походу. Хочет снимать, а? Я буду забирать у тебя телефон. Телефон тачкой ставь. И повелитель масла, смотри, я заставляю масло двигаться вниз. Это что такое? Что там? Куда там? Что, стекло? Блять. Силикон, может, какой-нибудь? М-м. На силикон похоже. На стекло похоже, не на песок. Песчинка. Песчинка, ну. Не видно ничего через камеру. Да вот, видишь, Ну, маленькая. Может, они, прикинь, насыпали, если, блядь, когда масло меняли. Так вот, я тоже думал, что... Стой, сфокусируй. Вот он, видишь, маленький. Угу. Откуда-то же берутся истории по поводу того, что там яичную скорлупу, там что-то еще. Яйцо разбивают мотор. Откуда-то же берется. Вот здесь нашли. Я поэтому не хотел, понял, чтобы они не Крышки. трогали масло, всю хуйню. Я знал, что уровень масла не проем. Короче, вот это Влад, Здравствуйте. хозяин X-Ray. Давай, расскажи с своих слов, что, как вообще случилось, что было. Да чё, машина, если честно, так себе. Почему? Качество оставляет желать лучшего. Смотри, какая беда. Очень большая проблема на роботе с сцеплением. То есть появляются пинки, рывки, вибрации. Что хочешь может появиться. Машина едет как проститутка себя ведет, если честно. По-другому не скажешь. Пинается, толкается. Что-то, блин, скорости сама переключает, когда ей хочется, когда не хочется. Короче, ужас, как себя ведет. С сцеплением, там, потом будем отдельно разбираться. Уже купили запчасти, уже все прочитали, все в целом узнали. Решается проблема шнивовским диском сцепления, который, ну, толще на 1,5 миллиметра примерно. Он ставятся шайбочки, прокладки, и компенсируется толщина за счет вот этих проставок шайбочных, и тогда перестает пинаться, перестает вибрировать и уходит достаточно долго по отзывам, там 50-60 тысяч километров. Для сравнения, родное сцепление, если менять с родного на родное, на оригинальное все, то проедете 5-10 и опять вернетесь к той же абсолютно проблеме, ничего не поменяется, ну, отдадите достаточно много денег. По машине, что же случилось у нас по итогу? Друзьям дал машину, они поехали в Челябинск, поменяли масло, вылезла масленка, загорелась ошибка, и появился, ну, характерный стук. То есть двигатель явно слышно, что работал без масла. Причина пока не ясна, почему так, почему это вылезло именно при замене масла. Но пока первичная диагностика показала, что давление масляный насос не выдает, и надо менять масляный насос. Но я так подозреваю, что по ходу пьесы еще вылезет там какие-нибудь проблемы, типа про вкладыши провернутых или еще чего-то. И так все с этой машиной, если честно. То есть, если вы не следите за машиной, не меняете вовремя масла, фильтра и так далее, то вы будете постоянно не вылезать из сервиса, потому что, ну, прихотливая, скажем так, машина. Вот. Ну и, если честно, с самого завода очень много недоработок в виде вот сцепления, в виде непонятных свечей стоят. Зачем обычные дешевые свечки ставить, если давно уже придуманы иридиевые свечи хорошего качества. То есть есть альтернатива замены хороших запчастей, но не во всем, вот как, собственно говоря, сцепление. То есть дубликатов на сцепление нету, если есть, то это голимый Китай, еще хуже качество, чем оригинал. И поэтому вот хорошо, что есть у нас русские великие люди, которые подбирают, изобретают, что-то придумывают, и вот потихоньку так или иначе решают эту проблему. Вот. Ну, в целом, вкратце я вам рассказал свое не сильное восхищение Ладой. Работа робота — это вообще отдельная песня и непонятно, если честно. Вот. То есть, ну вот в целом как-то вот так. На X-Ray 7200, да, он стоит розницу? В розницу, да. 7200. Ну, оптом, соответственно, намного дешевле. Вот, сальничком сразу идет. Ты его взял за 5. За 5200. Ну, конечно, тут вот есть недочеты, видишь, покоцаны, но я думаю, не сильно страшно. Или это какие-то специальные метки. А это новая деталь? Да, новая. Прям немцовая. Да, Вот у этого дяденьки купили.
на тех, кто это не оплатили. Все, спасибо большое. Да, вот видишь, сколько вышло. 5200. А, это из-за того, что мы через ZZAP заказывали. А если бы заказывали даже в этом же магазине в розницу, он бы стоил 7200. Что пользуйтесь ZZAP. Еще раз, что там случилось? Вот, тут, короче, поддон, чтобы снять. Вот здесь все болты открутили, а вот здесь внутри, короче, тоже 2 болта есть. Короче, чтобы снять, надо открутить коробку, либо снимать ее, либо ее отодвигать там сильно. Сейчас будем думать, смотреть, пробовать. Это чтобы поменять масляный насос, да? Да, масляный насос не снимается без поддона. Поддон надо снимать. Жестко, короче. Понял. Таких как бы ослабили. Вся нагрузка переместится на вот эти два уха. Понял? Вот так же, вот как здесь. Алюминий очень слабый. Может быть, Ну давай пробуй рисковать. хорошо. Я ждал этих слов. Только давай прям аккуратно. Ну, блядь, а как? Я не буду же ломать специально. Ну, сиди, я вот похуярил вот здесь дырку пощипал. Мотивация была лучше. Чтобы насос масляный достать, на коробку снять? Ну да, ее надо, блядь, открутить. Коробку. Доступа мало и лучший вариант снимать все. Коробку отстегивать и тогда выкручивать все. Можно двигатель как бы не снимать или привязать просто. Снять подрамник, короче, снять коробку. Блядь, только не сегодня, это пизду.